Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня я хочу рассказать вам сказку про слона, белую уточку и костер. Жил-был слон. Он был большой, некрасивый, но очень добрый. Звали его Лони. Однажды Лони пошел прогуляться и увидел костер. А рядом сидела белая уточка и грелась у костра. Рядом был пруд. Уточкин пруд. Лони встал и залюбовался. Ох, как красиво! И уточка, и костер. А костер, он так красиво отражался в воде, словно в зеркале. Уточку звали Миранда. Но тут пошел дождик. Да, это приплыла тучка и начала поливать всех дождем. Костер очень испугался. Ах, если дождик разойдется, то я совсем погасну. Но Миранда его успокаивала. Смотри, костер, не плачь, а то сам зальешь себя слезами. Я постараюсь. Лони подошел к ним и подул на костер. И костер разгорелся чуть сильнее. Но дождик из тучки стал тоже накрапывать все сильнее и сильнее и сильнее. И тогда Лони сказал уточке: Миранда, лети скорее к тучке. Попроси ее, чтобы она прекратила лить свой дождик, иначе я на нее так подую, что она разлетится на мелкие-мелкие кусочки. И Миранда полетела к тучке и сказала ей все, что велел слон Лони. А тучка попросила прощения. Извините, пожалуйста, но я не знала, что это будет вам так неприятно. Я просто увидела тебя, Миранда, и решила, что все уточки любят дождик, поэтому стала поливать все больше и больше. Но если это вам так мешает, то я улечу. И она полетела в другие края. Костер обрадовался и стал разгораться все сильнее и сильнее. Но тут загрустила уточка. Что с тобой, уточка, Миранда? Почему ты грустишь? Ах, правда, все уточки любят дождик. Ах, сказала она. Ну ничего, ответил Лони, это беда поправимая. И он взял, набрал полный хобот воды из пруда и подул на Миранду. И куча маленьких дождинок пролилась на Миранду. Ах, настоящий дождь! Как замечательно! Это даже лучше, чем дождь, обрадовалась Миранда. Потом слон Лони брал хоботом воду и поливал уточку все снова и снова, а потом дул на костер. И костер разгорался снова силой и был очень доволен и счастлив.
Да, все были счастливы. И костер, и уточка, и слон Лони. Но пришло время уходить Лони обратно домой. И он сказал всем: «До свидания, друзья!» И пошел. Он стал удаляться все дальше и дальше, и становился все меньше и меньше. А Миранда смотрела ему вслед и говорила: до свидания, Лони!» И костер потрескивал: «До свидания!» Ах, какой хороший день! Да, хороший день! Миранда накрылась крылом и уснула. Вот такая история.